Приветствую вас на битве дизайнеров. Мы показываем вам, как своими руками создавать авторские вещи. За звание лучшего борются два дизайнера. Они придумывают и создают предметы интерьера для этого загородного дома. Работы оценивают жюри. И вот чье творение наберет большее количество баллов, тот и становится победителем дня. Ну а в пятницу мы узнаем имя лучшего дизайнера на этой неделе. Напомню вам имена наших талантливых конкурсантов. Елена Гришаева решила, что станет дизайнером в 10 лет в Норвегии. Там она оказалась по программе обмена опытом, будучи ученицей художественной школы. Затем был художественно-графический факультет РГПУ имени Герцена в Санкт-Петербурге и школа дизайна Института Марангони в Милане, а также международные выставки и конкурсы. Знает 4 языка, увлекается балетом, горными лыжами, йогой, играет в театре. Елена гордится каждой своей работой, потому что, по ее словам, создает только шедевры, на другое тратить время ей не хочется. Томас Арутюнян родился в творческой семье. Его отец – джазовый музыкант, а мать – модельер. Сам Томас много времени проводил в мастерской художника, друга семьи. Там и зародилась любовь к его будущей профессии. Томас – художник и декоратор. Он работает в уникальной технике. Это создание фактурных картин, вырастающих прямо из стены. Томас безумно гордится своим автомобилем, который самостоятельно спроектировал и собрал. Внутри этой Нивы кожаные кресла из салона бизнес-класса, автоматическая кнопка зажигания, камера заднего вида. Такая машина привлекает внимание не только водителей. Не так давно ее снимал в кинофильме режиссер Олег Ларин. Елена, Томас, добро пожаловать к нам на огонек. Добрый день. Добрый день. Ваше очередное задание будет связано с этим камином. Мы предлагаем вам создать экран для камина. Но обычно камины бывают открытого типа, этот закрытый. Но тем не менее экран – это такая декоративная вещь, и мы хотим увидеть его здесь. Елена, какие варианты экранов приходят к вам в светлую голову? Ну, в мою светлую голову ничего не приходит, потому что я понимаю, что мне нужно использовать материалы, которые огнеупорные, и это можно изготовить только на производстве. А говорите, не приходит. Все-таки что-то уже пришло. Как мы будем выходить из этой ситуации? Мы из этой ситуации будем выходить... В общем-то, это экзамен для меня самой. Я сама не знаю, как я выходить буду из этой ситуации, но я выйду, я вам обещаю. Хорошо, так, любопытно. Но смотрите, вы же не пойдете на производство. Конечно, куда я отправитесь? понимаю, что сроки сжатые. Отправлюсь в строительный магазин искать что-то, из чего можно это сделать. И своими руками. Да, не забывайте, что ваши вещи должны быть практичные, эстетичные. Ну и, понятно, вы должны тут проявить все свое новаторство, все свое воображение. Томас, вам какие варианты приходят на ум? Какой экран должен поразить воображение жюри? Ну, глядя на камин, очень сложно назвать его камином. Это похоже на топку. Но я вижу, что здесь стоит огнеупорное стекло, то есть здесь не нужно какие-то огнеупорные материалы, можно использовать какие-то также легко доступные материалы, чтобы украсить немножко вот эту кирпичную кладку. Включайте воображение, весь свой творческий потенциал выкладывайте. Это у нас с вами сегодня второй день, поэтому силы у вас еще много, все впереди. Удачи и в мастерские! Я поняла, что он хочет закрыть то, что есть от камина, топку. Но это единственное, что там есть красивого. Ты сидишь и смотришь на огонь. Я считаю, что идея закрыть это вообще, это просто ужасная идея. Много мелочей в этом проекте можно замечать. Например, можно было увидеть, что камин был закрыт огнеупорным материалом, и можно использовать в этом случае все, что угодно. Ну, конечно, логично, на первую мысль, что экран для камина должен быть металлическим. Ну вот любопытно, изменится ли в процессе изготовления задумки наших дизайнеров. Посмотрим. Ну а прямо сейчас мастер-класс от нашего первого участника, дизайнера Елены Гришаевой. Сегодня мы будем изготавливать защитный экран для камина, и помогать мне будет Антон. Еще его будем изготавливать. Ну, ты знаешь, я подумала, что, в принципе, латунь – хороший материал для изготовления камина. И единственное, что мне пришло в голову, это рейлинги для кухни. Поэтому я купила готовые рейлинги.
Это готовая решетка или как? Реллинг – это крепление для кухонных приборов. То есть на них вешаются поварешки, вилки. Ну, ты наверняка видел. Между собой как бы соединили потом. Да, я именно так и сделала. Я купила 4 угловых элемента, вот таких вот, 4 прямых элемента по 60 сантиметров и скрепила их крепежом между собой с помощью специального клея термостойкого. И получилась у нас вот такая замечательная основа для нашего экрана. Я решила крепить к нашим декоративным элементам. Это именно то, на что мы будем ставить нашу решетку. То есть идея какая? Поставить вот так 2 элемента. Это уже элементы, изготовленные заранее в мастерской, кованные. Я их купила в обычном строительном магазине. То есть мне не пришлось их заказывать, ждать. Они были готовы. Заранее здесь сделали отверстие. И, в общем-то, таким образом мы можем закрепить наш экран к полу, чтобы он ровно стоял, не падал, не наклонялся. В общем, была жесткая конструкция. Но это еще не все. Нам нужно... Надо будет сетку натягивать еще. Обязательно. Каким образом будем ее натягивать? Ну, во-первых, сетка, да, сетка специальная, потому что обычная сетка не подойдет, а именно сетка для камина. Она тоже продается в специализированных магазинах. Мы ее заранее покрасили, потому что она изготовлена из нержавеющей стали. Загнули ее плоскогубцами, по периметру такой изгиб по 5 мм. И сделали отверстие по периметру через каждые 4-5 сантиметров. Крепить мы ее будем обычной стальной проволокой. Ну, заранее мы ее покрасили. Опять же, термостойкой краской. Она выдерживает 400 градусов. К этой стальной проволоке мы крепим вот такие вот кристаллы хрусталя. Это будет как элемент декора, да? Да, это будет как элемент декора. Мы оставляем небольшие хвостики на нашей проволоке для того, чтобы именно закрепить решетку. А сейчас я тебе покажу, как мы будем ее крепить. Нам нужно ее разложить по периметру нашего элемента. Берем вот эти наши декоративные элементы и прокалываем в заранее сделанных отверстиях. И, собственно, закрепляем практически таким же движением, как мы крепили наши кристаллы. Покажешь нам, как кристаллы крепила? Конечно, покажу. Берешь проволоку, надеваешь на нее кристалл, загибаешь проволоку и закручиваешь. Да, но у тебя только один кристалл, а нужно 4. У нас будут несколько элементов, по 3 кристалла, по 4 кристалла, по одному. Ставь небольшое расстояние. Точно так же, да, загибаешь ее. Вот у тебя уже получилось 2 кристалла. Тебе еще осталось еще 2 добавить. Отлично. Слушай, ну ты прямо ювелир. Золотые руки. Золотые руки. Я бы без тебя не справилась. Кстати, наши элементы мы будем красить краской такой же, как мы красили проволоку и решетку, чтобы они у нас стали вместо серебряного цвета черными. Отлично. Ну, у тебя здорово получилось. Попробуй теперь закрепить. Я бы на самом деле сделала здесь. Лучше все-таки закрепить с 4 сторон. Сначала, да, и потом постепенно уже как швея прошить нашу решетку. Осталось загнуть наш декор в лицевую сторону каминной решетки. И как это будет выглядеть, я думаю, что вы увидите уже в коттедже. Совсем скоро мастер-класс от второго участника битвы, а сейчас я представлю членов нашего жюри. На этой неделе в своем загородном доме нас встречает Наталья Санду и помогает оценивать работы промышленный дизайнер Илья Смилга. Наталья, зачем вам экран для камина? У вас камин-то закрытый. Ой, вы знаете, очень много было споров по поводу того, какой мы будем делать камин, открытый или закрытый. В итоге мы сошлись на компромиссе. Закрытый камин, но с экраном для камина. Я понимаю, что эта вещь, наверное, будет бесполезная, поэтому хотелось бы, чтобы она была хотя бы красивая. Илья, используются ли экраны для закрытых каминов? Или это действительно, как сказала Наталья, вещь бесполезная? Ну, экран можно использовать для того, чтобы закрыть некрасивый камин, например. Но в данном случае это не нужно. Экран может стать просто элементом ансамбля из нескольких предметов в интерьере, которые помогают создать стиль. Ну а какой экран для камина создает наш второй участник Томас Арутюнян, увидим прямо сейчас.
Сегодня я представляю мастера по витражам Инну, которая мне поможет красиво оформить экран для камина в коттедже. Инна, в коттедже камин закрытого типа. Когда он работает, камин закрывается огнеупорным стеклом. Когда камин не работает, мы можем его закрыть вот нашим экраном. Как ты думаешь, как мы могли бы оформить красивый экран для камина? Ну, учитывая, что там есть огнеупорное стекло, да, поэтому витраж там можно и не делать из стекла, там можно сделать что-то упрощенное, более экономичное и быстрее в исполнении это будет. То есть мы можем взять размер необходимый нам и сделать это все красками, с помощью краски и бумаги. Да. Я вот хотела предложить тебе эскиз уже в цвете. Вот цвет мы можем использовать этот, можем использовать любые другие цвета в эскизе. Вот. Я изобразила несколько вариантов возможных, да. То есть вот основное листье, ну, листопад. Когда мы будем рисовать красками, мы можем больше рассчитывать на то, что нам понравилось, что нам не понравилось, и что-то видоизменить в рисунке. Это ты на работе все вырезаешь из стекла, каждую деталь? Да, если мы делаем этот витраж, мы каждую деталь, мы делаем шаблон, прикладываем к стеклу, обводим маркером и вырезаем стеклорезом. Потом каждую деталь мы обтачиваем, оборачиваем в специальную медную ленту и при помощи паяния олова все это спаиваем. Можем воспользоваться этой же техникой, то есть мы точно так же делаем эскиз, вырежем по эскизу шаблоны. Лучше каждую деталь пронумеровать, чтобы потом не запутаться. Предлагаю нанести, поскольку у нас листопад, золотую краску подсохнет. Потом мы можем взять наши вырезанные детали, приложить их по нашему рисунку, обводим простым карандашом. И потом наносим уже более мягкие акриловые краски. Стекло все-таки более конкретный цвет. А краски мы можем смешать и изобразить, как нам это понравится. Итак, я покрою нашу панель золотой краской. Его хорошо нужно стряхнуть и покрыть наш лист краской. Ну вот, я покрасил. Видишь, как красиво? Очень здорово получилось, замечательный цвет, К очень нему ровный. будет вот такой багет. Это в конечном итоге мы, когда закончим, этим оформим наш экран. Нарисуем эскиз, да? Да, теперь вот на нашем покрашенном уже экране, окрашенном, мы вырезали шаблончики по нашему эскизу. Те детали, которые одинаковые, можно вырезать одну деталь, и, то есть не вырезать все количество. Кладем детальку на середину, слегка ее обводим карандашиком или мелом. Потом по рисунку выкладываем остальные основные детали. Все выкладываем, обводим и потом покрываем все это краской, все введенные детали. А лаком? А когда уже краска подсохнет, она очень быстро суется. Акриловая краска, буквально минут 10-15. И потом мы каждую деталь покрываем сверху лаком. Я предлагаю все-таки работать с сухой кисточкой и сделать такой фактурный рисунок. Как мне нравится, думаю, тебе тоже понравится. Да, хорошо. Очень слабый. Вот. И приступаем к верхним элементам и переходим к боковушкам. Мы сейчас нанесем, потом оставим немножко подсохнуть, и мы сможем добавить другие цвета. Ты используешь сухую кисть, да, для фактуры? Да, вот. То есть мы ее прямо накладываем, эту краску. Она такая фактурная получается. Очень интересные будут элементы. То есть такая какая-то как старинная техника, как раньше рисовали. А мы контур обводим? Ну, я бы не обводила, я бы оставила так. Ну, мы посмотрим, в общем-то, обвести в краске никогда не поздно. Мы можем и потом обвести этот контур. А можно я тоже попробую покрасить? Да, конечно. Давай ты раскрасишь листочек. Хорошо. Зелененьким? Да. Хорошо. Таким образом, мы заполним наш экран такими вот хаотичными мазками. И совсем скоро вы готовый экран увидите в коттедже. Два совершенно разных получились экрана у наших дизайнеров, но оба произведения искусства. Елена, я даже знаю, какой ваш экран. Вам слово. Вы справились с этим заданием, вы не пошли на фабрику. Я не пошла на фабрику, я даже превзошла саму себя, мне кажется, в данном случае. Это единственный предмет, который я вообще боялась делать.
потому что я просто не знала, с чего начать. Но пройдя по нескольким магазинчикам, я поняла, что все намного проще, чем может быть на самом деле. Естественно, как мы это все делали, вы видели в мастер-классе, получилась просто ювелирная работа. Это просто какое-то произведение ювелира, а не просто экран. И это может сделать любой человек в домашних условиях. То есть это все вот очень легко, как мы видели, обматывается, нанизывается. Какие преимущества вашего экрана? Вот перед экраном Томаса, правда, он его еще не презентовал, но тем не менее, как вы считаете? На мой взгляд, преимущество в материалах 100%, потому что этот экран можно использовать как у обычного камина с открытым очагом, как у закрытого камина, и, в принципе, как какой-то декоративный элемент, который может просто стоять и радовать глаз. Томас, ваш экран совершенно не похож на Еленин, чему я очень сильно рад. Он мне напоминает такую средневековую картину из какого-либо музея. Я прав или ваша идея была в чем-то другом заключена? Да, Алексей, в этом коттедже нет ни одной картины. Мы прикрываем этот невзрачный, можно так сказать, камин, кирпичную укладку, именно такой, я думаю, картиной. Я постарался выполнить в виде огня. Здесь тройной эффект в этой картине. При переломлении луча света цвета меняются. Также на эту картину можно смотреть вечером и ночью. Она светится своим внешним светом, и там использованы совершенно натуральные материалы без фосфора. Все. То есть у вас получается даже не 3D-экран, а 4D-экран. Если даже камин не работает, ваш экран создает иллюзию работающего камина. Да, я постарался передать это в темное время. У него есть и изнаночная сторона, там тоже есть рисунок. Можно менять по настроению. Я даже покажу это нашим телезрителям. Легким движением руки экран переворачивается и превращается совершенно в другую картину. Но здесь это уже 2D. Друзья, я могу сказать, что члены жюри не знают, чья работа кому принадлежит, поэтому выставление оценок они абсолютно не предвзятые. Что ж, совсем немного, и мы узнаем, кто же станет победителем сегодняшнего дня. Я увидела готовый экран Томаса. Экран мне сам понравился. Но идея изначально закрыть топку мне не понравилась, поэтому я считаю, что задание он провалил. Понравилось. Очень доступно. Там были элементы ковки, как она все это соединила с трубками полыми. Также там имитация под камень, камешки, стразы. Там очень интересно было все это в общую картину выведено. Ну, в целом, да, экран очень удачный, мне понравился. Напомню, оценивать работы наших конкурентов-дизайнеров на этой неделе будут хозяйка загородного дома Наталья Санду, и помогает ей в этом промышленный дизайнер Илья Смилга. Итак, тра-та-та-там. Уважаемые члены жюри, обратите внимание на меня, а потом переведите свой взгляд на готовые работы. Вот они, экраны перед вами. Отлично. Совсем разные. Давайте детально разберемся в наших работах. Будем оценивать вначале за практичность. Наталья, ваша оценка. Я бы отдала вот этой первой, перламутрово-золотой, потому что ее удобнее ставить к камину. Не нужно выбирать место, где нет камней. Между прочим, я вам могу сказать, что ночью, когда выключается свет, наблюдать можно на этом экране искусственный огонь, искусственное пламя огня, потому что наш дизайнер нанес специальную краску, которая в темноте светится. +1. +1. Илья, ваш голос за практичность. Какой работе практичность? Ну, мне кажется, что экран нужен для того, чтобы задерживать искры возможные, да? Тут закрытый камин, конечно, это нет, но есть еще одна практическая значимость этого, чтобы наблюдать огонь. И в этом случае, конечно, левый экран, он наиболее подходит для этой цели. Потому что если мы ничего не увидим... Я за практичность, пожалуй, отдам свой голос тоже вот этой работе. А сейчас мы голосуем за эстетичность данных работ. Наталья. И опять я отдаю свой голос рамке перламутрово-золотой, потому что она, мне кажется, больше подходит к нашему интерьеру, к цвету стены. И золото, да, можно найти. Если не найдем, то придется докупить что-то к этой рамке. Наталья, неужели вас как даму, барышню вот не впечатляют вот эти камни на этом экране? Кажется, дорого, богато, гламурно. Дизайнер вас хотел как-то поразить, удивить.
он удивил, но больше все-таки правая рамка. Вы знаете, она сейчас вас тоже удивит, потому что если перевернуть экран, здесь получается вторая картина. Да, И днем это может служить как картиной. То есть два в одном. Два в одном. То есть приходит муж, который был против рамки, я хоп, картина. И ссоры в доме нет. Да, идеально. Это даже укрепит мой брак. Однозначно эту рамку. Илья, ваше мнение профессионала? Не хотелось бы разрушать брак Натальи, но все-таки мне кажется, что эстетически в дизайне очень важна еще эстетика технологическая. Вот, и в левом экране это наиболее выраженно проявлено в плане того, что все материалы идеально сопряжены друг с другом, и эстетически они лучше сочетаются друг с другом. Илья, я с вами полностью соглашусь, потому что экран из сетки с дорогими камнями, с такими удивительными ножками и подставками абсолютно выглядит красиво, эстетично, дорого, богато. Мой голос уходит к экрану из сетки. А теперь мы с вами будем судить за оригинальность идеи, как дизайнер удивил. Наталья, начнем с вас. Вы отдаете? Мне нравится больше эта рамка, потому что вот я вспоминаю ваши слова про языки пламени, которые будут гореть ночью, и я просто не могу отвести от нее взгляд. Причем очень пожаробезопасно. Отлично. Понимаете, огонь-то искусственный. И дыма нет. И дыма нет. Голос профессионала. Если с профессиональной точки зрения, то мне кажется, что в любой работе дизайнера инновации и оригинальность не должна ни в коем случае пересекаться с практической ее сущностью, потому что в любой момент эта вещь может быть ненужной, поскольку практическое свойство она решена. Она будет завешиваться вещами мужа, она будет сначала мигрировать по всему дому, и в конце концов она, конечно же, будет в кладовой. Поэтому ваш голос... Мой голос левому экрану. После такой компетентной оценки я не могу не согласиться с профессионалом. Мой голос за новаторство идеи уходит к экрану с камнями. И со счетом 5-4 побеждает экран Елены Гришаевой. Я думала, ну что женщине вообще никогда не справится с таким заданием. Для меня это действительно был экзамен. И то, что я победила, я до сих пор не могу в это поверить. Как можно было сделать то, чего может сделать только мужчина? К сожалению, это дизайнерская битва, и голоса решают все. Ну, ничего страшного, будем работать дальше. Завтра Елена и Томас продолжат творческое состязание, ну а в пятницу мы узнаем, кто же сильнейший в этой битве дизайнеров. Экспериментируйте вместе с нами. До встречи! Смотрите в следующем выпуске «Битвы дизайнеров». Это гостиная, и тут не хватает какого-то искусства. Краску мы будем наносить шпателем и кельмой, не используя ни валик, ни кисти. Зайдя в эту комнату, мое воображение будоражит белый крокодил.